Все обо всем. Всем привет! Очередное включение. С Amicom 4 Pro. Столкнулся я, значит, с проблемой скрипа задних амортизаторов. В интернете я натыкался на несколько роликов по 10, по 15, по 20 минут. Там народ рассказывает, что-то перебирает, что-то все это смазывает там. А на самом деле проблема банальная. Кстати, появилась у меня данная проблема через где-то около 30-40 километров пробега всего лишь. То есть вот сейчас, да, он у меня не идеально чистый, потому что я на нем езжу. Во мне 95 килограмм. И сейчас амортизаторы ведут себя адекватно. Итак, не нужно разбирать амортизаторы, здесь просто пружинного типа идут. Самое элементарное — это выкрутить болты, смазать вот эти вот резиночки любой хорошей влагостойкой смазкой, именно водоотталкивающей смазкой. Вот, и все. Делов-то тут, ребят, ну, минут на 15 перекурами. Вот и вся проблема. По поводу брызговичков, которые я в прошлом видео описывал, у нас получается что? Под ливнем я уже ездил, так как самокат теперь влагостойкий, я не переживаю. Вот следы как бы работают, а вот дека. Торец деки и складной механизм при небольшой луже, при проезде небольшой лужи, они были постоянно сырые. Сырые, грязные, песок и так далее. Сейчас такой проблемы у меня нет. В принципе, сильно вид не испортился. Как-то так.